Друзья, всем привет! Смотрите, наша новая установочка, камин, опа, собачка. В общем, установлен на стекле, то есть специальная подставка, стеклянное закаленное стекло. Камин Эверест, это то есть Везувий. Вот, черный дымоход установлен в доме Барнхаус. Задняя у нас вот такая флама на втулочках установлена, защита стены от нагрева. Ну, вот такая вот, в принципе, для меня очень красиво. Камин 7 киловатт. Такой Барнхаус отапливает достаточно хорошо. Но надо понимать, что это все-таки дополнительный обогрев. То есть есть основной у заказчика камин, посмотреть на огонь и дополнительное обогревание.